Почему никто не любит говорить про свои деньги, но охотно обсуждает чужие? По мнению психологов, причина кроется еще в детстве, потому что большинство родителей не учат своих детей конструктивно обсуждать вопросы, связанные с финансами. Дети нередко становятся свидетелями семейных ссор из-за денег, а некоторые родители даже наказывают детей за то, что они интересуются у взрослых размером их зарплат. В результате у людей с детства формируется убеждение, что разговоры о деньгах – это что-то неприличное и приводящее к конфликтам. Немаловажным фактором также является и то, что многие осознанно или неосознанно считают, что уровень дохода и сумма накоплений – это прямое отражение личных качеств и интеллектуальных способностей людей. Поэтому, если человеку кажется, что его финансовое положение оставляет желать лучшего, он этого стыдится и предпочитает не обсуждать денежные темы. Так вот, сегодня мы попробуем разобраться в том, как установить денежные правила в семье. О теме семейных финансов расскажем сегодня в нашей передаче про деньги. Делать любимому человеку неожиданные, но не разорительные для семьи подарки – прекрасная идея. А вот делать заначки – не очень. Попытки прятать деньги друг от друга – верный признак того, что один боится другого, имеет тайные расходы на стороне, либо больше не доверяет своему близкому человеку. В том, что все члены семьи знают, где хранятся наличные и у кого есть какие карты, нет никакого покушения на свободу личности. Это не значит, что у каждого из членов семьи не может быть своих личных инвестиций или расходов на личные нужды. Но тайные расходы и попытки прятать деньги друг от друга точно не способствуют укреплению семейных отношений. Так ли это, нам расскажет Алена Николаевна Шкулепа, психолог, бизнес-психолог, системный семейный психолог. И здравствуйте, Алена Николаевна. Здравствуйте, Рита. Первый вопрос, который я хотела бы вам задать, это расскажите, с какого момента необходимо начинать говорить о деньгах в семье? Это необходимо только в случае какой-то большой покупки или лучше это делать постоянно? Вообще тема денег в семье должна, мне кажется, начинаться чуть ли не с первого свидания. Вообще по тому, как вы в кафе встречаетесь, кто за что рассчитывается и у кого какие по этому поводу свои установки, вообще-то можно выяснить прямо там. Для того, чтобы потом не было обидно про то, что вот я думала, он щедрый, а он прижимистый. Или наоборот, я думал, что она вот такая вот рациональная, а она, оказывается, транжира. Понятно, что мы на начальном этапе все на цыпочках стоим друг перед другом, поэтому немножечко так вот пытаемся показать, какие мы хорошие. Но вот отношение к деньгам закладывается именно там. Дело в том, что у нас еще в культуре не очень принято про деньги разговаривать. Очень долгое время, особенно после Великой Отечественной войны, у нас, конечно, женщины держали бюджет, но просто потому что мужчин не было. И как-то это так повелось. И вроде как сейчас уже семьи, и мужчин много, и женщин много, и все имеют семьи. Но вот как-то вот эта традиция, что деньги только у женщины, она закрепилась. Да. И я прям даже помню этот момент, когда я совершенно спокойно мужу отдала вообще бюджет, потому что мы просто с ним в начальном этапе, такой лайфхак для молодых семей, провели эксперимент. Он мне дал деньги и сказал, трать. Я провалила 2 месяца бюджета, он так аккуратно сказал, можно я буду этим заниматься? Я говорю, я с радостью тебе это отдаю, пожалуйста. Мама, конечно, была моя в шоке, ну как это так? Семейный бюджет у женщины, хотя в этом ничего такого нет, учитывая, что вы же договариваетесь об этом. Ну, конечно. И заначки-то как раз это история про то, что мы не договорились. И не всегда женщина такая прям вот каждую копейку считает. Это скорее вот реально такая традиция, в которой там он типа отдает ей деньги, да, сам себе тихонечко заначит. И потом они играют в эту семейную игру, кто кого догонит и денежку заберет. Так что абсолютно согласна. Когда выясняются вот такие вещи, там о доверии, конечно же, речь идти не может уже, да. Потому что, ну как-то ты же от меня что-то скрыл. И получается, что, ну вот мы уже проговорили про заначки, да, то есть существует такое понятие, как финансовая неверность. Так вот, может, мы телезрителям расскажем, что это и что вообще это за термин? И что вообще, да, это очень интересное понятие, которое, я думаю, что все-таки появилось благодаря кредитам. Одно дело, когда мы прячем друг от друга деньги, да, немножко утаиваем, хотя это очень трудно сейчас что-то утаивать, учитывая электронные... мобильные банки. Да, и так далее и тому подобное. Но вот тихонечко взять кредит-то, в принципе, можно.
И вот эта финансовая неверность, это, конечно, когда ты вдруг неожиданно для себя узнаешь, с каким обременением живет твой супруг. И на самом деле, к сожалению, вот у меня на практике несколько семей на фоне этого просто расстались. Потому что, во-первых, был долг очень большой, там много разных причин. Совершенно нельзя обвинять одного или другого, как-то так случилось. Но чаще всего это происходит тогда, когда вот как раз доверительных отношений нет, и один просто боится другого попросить деньги или объявить о том, что вот я хочу вот этого и так далее и тому подобное. И, собственно, вот это и происходит. Как, наверное, и в обычной измене вот такие вещи надо разбирать подробно и индивидуально. Конечно, ну, ведь кредит — это такой очень ответственный шаг Конечно. для человека, потому что все равно рано или поздно это выяснится. Не дай бог, если с человеком что-то произойдет, то на членов семьи эта ноша ляжет, если кредит не был застрахован. И ну вот про женщин мы проговорили уже, да, что женщины вроде как это устоявшийся такой признак хранительницы очага, да? Но все-таки с вашей точки зрения, кто же должен принимать финансовые решения в семье? Как договорятся? Как договорятся? Как договорятся? Потому что супруги, нет тут гендерного различия. Мужчины лучше управляются деньгами или женщины. Это зависит от того, какие традиции были в семье. Где-то действительно лучше делают супруги, вот они вот прям рассчитывают и так далее, все очень бюджетно, тетрадки заводят и так далее. Где-то это делают мужчины. Наоборот, женщины. Если вы договорились о том, что вы друг другу объявляете, что хочется, как хочется, на какие траты, и вы договариваетесь, а не продавливаете, как это часто бывает, то тогда вообще ни о какой финансовой измене речи не идет. И уж точно о сюрпризах, которые могут ждать супруга, я думаю, что не будет. Значит, пример родителей для детей очень важен. Конечно. И если мы хотим, чтобы наши дети были финансово грамотными и учились управлять своим бюджетом, то нам нужно начинать с себя. Однозначно, потому что, ну, а откуда дети возьмут? Чаще всего мы все семейные сценарии берем из семей наших. Так вот, получается тогда здесь такой интересный момент, потому что многие родители скрывают от своих детей уровень своих заработков, уровень бюджета. Некоторые родители просто не доводят до детей, вот сколько денег вообще есть в семье. И из-за этого, мне кажется, дети находятся в таком, ну, не в вакууме, да, скорее всего, а в таком изменчивом состоянии, состоянии неизвестности. Больше такое понятие есть, да. И ребенок, ведь он себе рисует неограниченное количество разных вещей, там, своих возможностей. И когда мы же приучаем их к Деду Морозу, да, вот, что Дед Мороз приносит подарки и так далее, то есть здесь ребенок может загадать все, что угодно. И когда эта мечта не сбывается, потом ребенка начинает, ну, он разочаровывается, и вообще это приводит к таким не очень хорошим изменениям его личности. Но как вот ребенку, как, вернее, родителям донести то, что очень важно говорить с детьми, и с чего вообще нужно начинать это делать? Ой, какой сложный вы вопрос задали. Начинать нужно однозначно с себя. Вы знаете, у меня просто, когда вы сейчас задавали вопрос, на ум пришла история из моей практики, достаточно давно это происходило, когда мама попросила свою дочку на Новый год: скажи, что ты хочешь. Она сказала: я хочу куклу. Нет, она сказала: я хочу планшет. Сказала: я, к сожалению, не могу этого себе позволить. Она: выбирай что-нибудь другое. Она сказала: я хочу куклу. Что сделала мама? Мама купила куклу, потом пожалела дочку, через неделю купила ей планшет. Вопрос, дорогие зрители, да, внимание, вопрос, да, что же там произошло? Для начала нужно понять родителям следующую вещь, что от того, как вы сейчас подготовите детей к финансовой жизни, будет зависеть их успешность. И иногда мы жалеем, потому что мы не ребенка жалеем, мы себя в этой ситуации жалеем больше, чем ребенка. Есть еще очень интересный момент, который я часто наблюдаю у себя в кабинете. Дети вообще ничего не знают про работу родителей. Как он зарабатывает, что он делает, какие трудностями он сталкивается. Как это вообще не просто зарабатывать деньги. Потом детям однозначно не объясняется, что да, деньги у нас есть, но у нас есть вот это, вот это, вот это, вот это и так далее обязательства. Играть с детьми в деньги можно там, с самого детства, ну понятно, что с определенного возраста, но, например, когда ребенок говорит: я хочу вот такую-то какую-то крутую классную штуку, не вопрос. У тебя есть несколько вариантов, как ты можешь это получить. Ты можешь это заработать, да, выполняя какие-то дополнительные функции. Либо давай мы заключим с тобой кредитный договор. Да, прям поиграть в эту кредитную историю. И вся сложность всегда в этих играх заключается только в стойкости родителей. Потому что чаще всего где-то в середине
А еще чаще всего в начале родители говорят, ну как же, это же бедная дитятка, вот его никто не побалует и так далее, и тому подобное. И ребенок-то, он говорит, ну а чего, нормально, взял кредит, можно не отдавать совершенно спокойно. И это, вы понимаете, что оно закрепляется на таком подсознательном уровне, и потом человек очень легко идет в эти истории, ну а потом мы получаем то, что получаем, к сожалению. И ну вот ребенку обязательно нужно говорить, сколько семья зарабатывает, сколько зарабатывает мама, сколько зарабатывает папа. А вот что делать родителям, если ребенка не устраивает заработок родителей? Это надо очень назад откатить, где произошел слом в отношениях, что ребенка начало не устраивать что-то в родителях. В семейной системной психологии это называется перевернутая иерархия, когда вдруг ребенок становится главой семьи. Ну, у нас это постоянно же, мы же сейчас такие. Да, детоцентрированно, это все понятно, но вообще-то главное папа и мама. И вообще-то папа и мама решают до 18 лет вообще все, что будет происходить, кроме каких-то эмоциональных вещей, это уже, знаете, как тема отдельной программы. Но на самом деле вот в этом моменте, особенно финансовом, кто главный в семье? Если он недоволен, надо садиться и разговаривать. Надо как-то объяснять, а еще лучше сходить в кабинет психолога все вместе и пообщаться на эту тему и расставить все точки над «и», потому что где-то этот момент был уже упущен. Но это не значит, что его невозможно вернуть. Можно, просто будет чуть сложнее. И еще часто я слышу на своих занятиях, и вот вообще ко мне обращаются с таким вопросом: сколько нужно давать денег ребенку на карманные расходы? Некоторые родители, кстати, вообще против этих карманных расходов, кто-то наоборот за. И вот тут встает вопрос: а сколько? Я думаю, что это зависит от той ситуации, в которой семья находится, это раз. Во-вторых, от тех расходов, которые ребенок несет, да? Несет. Потому что если вы даете определенную сумму, вообще очень здорово давать ребенку определенную сумму и давать деньги детям, это полезно для того, чтобы они рассчитывали. И иногда вот мама приходит и рассказывает, вот мой там прям складывает себе, да. Кто-то говорит, вот там пошел и всему классу конфеты подарил. Во-первых, родители должны понять следующую вещь. Если вы дали деньги ребенку, и вы ему объяснили, на что эти деньги тратятся, да, то однозначно в этой части должна быть только его часть. И вы не контролируете, как он их тратит. Потому что вот в этот контроль как раз не позволяет ребенку научиться этими деньгами управлять. Дальше вы добавляете туда обязательные расходы, что да, вот я тебе даю 500 рублей, но в эти 500 рублей входит еще дорога, и еще что-то. Или там, например, завтрак какой-то. Для того, чтобы он понимал, что помимо хотелок есть еще обязательные вещи. И вот тем самым мы увеличиваем этот бюджет в зависимости от ситуации. Но если мы каждый раз на любой праздник условно 6-летнему ребенку дарим по 5000, ну вы, а какой? Ну это очень большие деньги для этого возраста. Поэтому, конечно, как он ими будет управлять, это большой вопрос. Ну да. И ведь ему нужен тогда, получается, наглядный пример родителей. То есть здесь все равно мы возвращаемся вот к той нашей, помните, первой передаче, когда мы говорили про ведение семейного бюджета. И как вот семье все-таки найти вот этот вот золотую середину и все-таки начать управлять вот этими своими семейными деньгами? Для начала нужно сесть, посмотреть, что у вас есть. Да? Ведь не мне вам рассказывать про финансовое планирование, да? Сесть, что есть, да, на что мы можем потратить, убрать все обязательные расходы, из оставшейся суммы мы распределяем на что? На хотелки, на желалки, на еще какие-то вещи. Вполне возможно, что не надо брать кредит, у вас есть эти средства, но просто вы как-то стесняетесь про это друг другу сказать. И, соответственно, желательно все это делать вместе с детьми, чтобы они в этом участвовали, потому что они часть. Да, чтобы они понимали, сколько денег на них уходит. Да? Это же не с целью укорить, смотри, мы тебя тут кормим. Это с целью, ребенок понимал, что вот, куда это все уходит. А то папа с мамой все время пашут, их все время дома нет, они все время оправдывают свое отсутствие, а он радости никакой не получает. Ну вот давай, расскажу, как это происходит. И нужно ли включать в семейный бюджет обязательно разговор про подарки? Потому что, ну, вот сейчас прошел мужской день, да, вот День защитника Отечества, впереди у нас 8 марта, ну и потом в последующем тоже, я уверена, что будет, ну, и 1 сентября, и к Новому году тоже нужно заранее заготовиться. То есть я всегда рекомендую это делать, да. И вот хотелось бы, конечно, затронуть такую тему, как подарки. С вашей точки зрения, с психологической точки зрения, как правильно подойти к покупке подарков все-таки?
идеальная история, когда мы спрашиваем, что хочет человек. Ну, а если он хочет Луну? Не знаю, там, звезду с неба. Там. Замечательно. Можно Тур-поездку упаковать куда-то. вот звездочку и подарить буквально, да, знаете, как вот этот «хочу машину, на тебе машину маленькую, бойся своих желаний». На самом деле это вопрос обсуждения, всегда обсуждения. И мы иногда тратим деньги на то, что человеку на самом деле не нужно. И мы как-то стесняемся его спросить, потому что это вполне возможно тоже семейная традиция делать сюрпризы. Но не все любят сюрпризы. Да, кстати, Буквально вчера у меня была тренировка, и у моего тренера был день рождения. И я спросила, что подарила ему супруга. Он говорит, мы договорились, что ничего дарить не будем. Они договорились. То есть? Ну, что мне не надо подарков. Мы эти деньги, которые ты хочешь потратить мне на подарок, вот лучше сложим и там потратим в другое время, в другое место, где это будет уместнее и будет приятнее. Смотрите, так бывает. Получается, что так. И они даже не справляли этот день, получается. Не, чай попили с тортиком, как мне сказали. Ну, собственно, сам вот этот вот подарок, вот они так решили. Так решили. Потому что ведь кроме подарков у нас уходит очень много денег на праздничное застолье. И это если брать в пример, допустим, Новый год, то там не об одном десятке тысяч даже да. говорится, да. И каждый праздник, ведь он так, у нас и гости, там застолье, обязательно подарки, и это очень такие, ну, скажем, не очень маленькие расходы. Но смотрите, это же тоже вопрос установок. Потому что вот даже если мы с вами сейчас поговорим не про подарки, например, про отпуск, вот это вот очень интересная традиция, да, просто убиваться на работе, да, жить в бешеных ограничениях для того, чтобы в отпуске, я не знаю, позволить себе, ну, прям все. Причем так позволить все, что после отпуска еще реабилитация нужна. Вопрос, неужели нельзя вот из этого вложить это, распределить для того, чтобы, ну, не потребовалось таких бешеных усилий здесь и таких ужасных растрат там? Но это можно сделать. Как раз при ведении семейного бюджета обязательно нужно выделять не только там статью на сбережения, да, на формирование финансовой подушки безопасности, но и создавать такие конвертики, то есть конвертики на определенные цели. И, конечно, на отпуск желательно откладывать, там, если отпуск раз в 2 года, то 2 года подряд. Если раз в год семья ездит, то, конечно, это раз в год. Но участвуют все. То есть здесь получается, что не только там один какой-то член семьи, который зарабатывает больше, допустим, он только скидывается на отпуск. Такого быть не должно, конечно. Но вот часто бывает такое, что вот мы про финансовую измену проговорили, но вдруг человек захотел сделать подарок в кредит. Бывает же такое. Телефон, допустим, купил, да, или шубу, там, я не знаю. Ну, нет вот у него денег, а девушка хочет. Например, какой-нибудь дорогой подарок. Он пошел, бедолага, и взял кредит. Вы сказали несколько ключевых слов. Девушка хочет и бедолага. Ну, мне кажется, вот здесь вот прям рядом стоят эти слова. Это просто про то, что понятно, что когда нам хочется сделать приятное любимому человеку, мы готовы горы свернуть ради этих всех вещей. В этом нет ничего плохого, странного, там, страшного или зазорного, учитывая, что вы однозначно понимаете, что вы это потянете. Потому что, ну, все-таки мы живем, с одной стороны, в мир финансовый однозначно, с другой стороны, отношения, мне кажется, все-таки не с этого начинают строиться. Не кто кому дороже подарок подарит, а кто кому какие близкие отношения выстроит. И мне, например, там, ну уж простите за свой пример, от мужа сильно дорогих подарков никогда не надо было. Мне вот как-то был бы рядом и достаточно. А если что-то подарит, еще лучше. Это же вопрос наших отношенческих вещей, что мы друг другу на самом деле даем по-настоящему. Ну да. Телефон тоже, мне муж тоже дарил телефон, замечательно, но он это делал, потому что он мог себе это позволить, а не потому что какая-то была такая история. И получается, что все равно нужно смотреть в сторону своих возможностей. Ведь. Да. И когда мы смотрим в сторону своих возможностей и реальных возможностей, тогда у нас и не будет сожалений. То, что недавно читала такую новость, что Верховный суд якобы вынес решение о том, что можно, то есть нельзя вернуть подарки. То есть здесь получается, если ты, например, я вам подарю что-то, то если вдруг там что-то происходит, да, я захочу вернуть свой подарок. Я вам откажу. Конечно. Ну, имеете право. И в близких отношениях то же самое. И если, например, молодые люди проживали совместно, допустим, один другому сделал дорогой подарок, и при ссоре происходит такое, что вот он уходит, то есть
я тебе это подарил, верни, пожалуйста. Нет, такого уже не получится. И ведь, учитывая такие вот моменты, да, здесь, мне кажется, тоже нужно очень серьезно к этому подходить. И тут вот мы пришли к такому интересному выводу, что честность — это самый лучший друг в семье. Конечно. Чем больше мы честнее друг перед другом, тем получается, что все друг о друге знают. И особенно это важно в вопросе о деньгах. Да, однозначно. Знаете, чтобы очень успешно врать, нужно иметь очень хорошую память. Рано или поздно ты где-то проколешься. И это же очень напряженно. Честнее гораздо меньше напряжения. Хотя, конечно, там и страхи свои по этому поводу есть. Но смотрите, тут какая еще история? У нас же в ментальности нет, и в практике пока еще очень мало, например, те же брачные контракты. А ведь эта штука хорошая. И все, кто против брачных контрактов, они говорят, ну как это так, это убивает чувства. Подождите, если вы друг друга любите, ваши чувства никто не убьет, а уж тем более бумажка, в которой вы сели и договорились, что будет, если что вдруг. Ну да. И это настолько облегчает жизнь. И у нас есть еще, конечно, у всех людей есть эта иллюзия, вот мы встретились, и это на всю оставшуюся жизнь. Мы не знаем. И не потому, что там кто-то плохой, кто-то хороший. Жизнь настолько изменчива, что мы не знаем, что будет послезавтра. И почему бы не подстраховать себя сейчас и избежать, самое главное, конфликтных вещей по этому поводу? Конечно. Цивилизованный развод — это дорогого стоит, особенно для детей, которые потом остаются и являются, к сожалению, вот таким вот... Где-то разменные монеты, где-то страдают гораздо больше, чем супруги, если эта ситуация происходит. И если еще у них перед глазами пример родителей, когда они ругаются из-за денег, то получается для них деньги это становится каким-то, наверное, каким-то негативным моментом. Да, тоже какая-то установка неправильная садится туда, и, собственно, человек потом говорит, я вот все зарабатываю, а у меня все нет и нет. Один из вариантов, как это может проявляться. То есть здесь все равно мы пришли к выводу, что честность — это одно из самых главных факторов. Ну и ведение, конечно, семейного бюджета, от этого никуда не уйдешь. Конечно. Да. Спасибо вам большое, Алена Николаевна. Всегда рада. За то, что вы пришли в очередной раз, рассказали очень много интересного. Тем более в этом году у нас год семьи в России и год детства в Республике Саха-Якутия. Да. И эта тема будет, я уверена, будет очень популярной. И еще не раз мы с вами об этом будем говорить. С удовольствием. Спасибо. Спасибо. Как научиться вести учет семейных финансов и установить денежные правила так, чтобы все члены семьи были довольны? Задача не из легких, но выход все же есть. И он не очень сложный. Но этот способ помогает вам понять, как работает принцип ведения накоплений. Согласитесь, что нет ничего приятнее, чем дарить подарки. Этот способ непростой, а несложный, потому что вам придется немного подготовиться заранее. А именно, купить календарь на текущий год, записать на нем все праздничные даты, которые отмечаются в вашей семье и на работе, а также отметить все дни рождения родных, близких, знакомых и коллег. Конечно, если у вас на работе принято отмечать дни рождения коллег. Когда вы отметите все даты, а это желательно делать разными маркерами, чтобы вы понимали, что дата, отмеченная, например, зеленым, это ваша семья, а красным маркером это день рождения коллеги. Так вот, когда вы отметите все даты, то сразу установите бюджет, который вы готовы потратить на подарок. Обговорите с родными. К счастью, сейчас в тренде вести список желаемых вещей, особенно у женщин. Но и у мужчин такой список тоже не помешает. С коллегами проще. Там уже установлен некий лимит, поэтому вам стоит только зафиксировать эту сумму. Когда вы закончите и эту часть, то сверьте, насколько соизмеримы с вашим ежемесячным доходом эти суммы. Конечно, исходя из месячных затрат вашего семейного бюджета. И определите сумму, которую вы будете еженедельно откладывать на покупку подарков. Обязательно расскажите своим домочадцам, что у вас получилось. Возможно, и они присоединятся к такой схеме, и вам удастся упорядочить этот процесс всем вместе. Поверьте, отмечать праздники на постепенно накопленные средства, а подарки дарить не на последние деньги или взятые в кредит, намного приятнее. Всегда помните, что «готовь сани летом, а телегу зимой» – это очень полезное правило, особенно для тех, кто готов научиться грамотно управлять семейными финансами. Повышайте свой уровень финансовой грамотности вместе с нами.
С вами была передача про деньги. До новых встреч в эфире.